Российские нефтебазы в хлам, кремлевские ультиматумы в дребезги. Путин и Си в панике. Главные новости дня здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Узлова. Голубиная немощь российского орла. Десятки взрывов, недоработка ПВО, пожары. Российские орел атаковали дроны. Местные жители жаловались на вспышки в, нефти... в районе нефтебазы после серии взрывов. Их тамошнее население насчитало по меньшей мере от 10 до 13 таковых. В Минобитых России заявили, что над Орловской областью якобы перехвачены и уничтожены 11 беспилотников. Атаку соразмерную с таким же количеством дронов подтвердил и губернатор региона Андрей Клычков, назвав ее массивной. До этого мы еще не начинали, Андрюша. Также Клычков посетовал, что, мол, в результате их любимой операции дронобломок в Орле повреждено остекление в двух многоквартирных и одном частном домах, а также в торговом павильоне. Нанесен ущерб крыше ангарного помещения одного из региональных коммерческих предприятий, пострадавших как будто бы нет. Напомню, давича под атакой дронов оказалась бесславная ела в Татарстане, где клепают тысячами дроны для нашего уничтожения. Там фиксировали возгорание. Такие удары по России не закончатся никогда. Составляет весьма неутешительный для врага прогноз и более чем приятный для нас военный эксперт издания Defense Express Иван Киричевский. Причина тому – Украина вышла на новый уровень нанесения урона противникам благодаря производству дальнобойных средств поражения. Киричевский считает, что даже не столь важно, что было поражено этой ночью в Орле, ведь большая и нелепая российская территория – это просто огромный клондайк для дипстрайков и дальнобойных. Дальше больше. Не в первый и не в последний раз мы дошли до того состояния, которое можно выразить, перефразируя один российский пропагандистский лозунг «Дип страйк Украины не закончится никогда». Как-то россияне два года назад нас пугали, что у них калибры не закончатся никогда, но как-то у них не очень с этим пошло, а вот «Дип страйк от Украины не закончится никогда». Более того, что, возможно, мы сами не верили, что мы, как страна, выйдем на плановый показатель производства в ориентировочно 36 тысяч «Дип страйк» в год. А, судя по всему, это получилось. К сожалению, не стоит говорить, говорить о том, что российская противовоздушная оборона дисфункциональна и ничего не может сбивать. Как раз дрон Камикадзе такое простое, массовое, дешевое средство поражения именно потому, что его не должно быть жалко потерять, в отличие от такой крылатой ракеты, как российская Х-101 или британская Шторм Шедоу. Но с другой стороны, интенсивность, регулярность и география ударов нашими Deep Strike как раз и напоминает о том, что мы наконец вышли на то состояние, что можно еще раз повторить перефразировку, что Deep Strike от Украины не закончится никогда. Было бы неплохо, если бы наши западные партнеры закончили опасаться и также били по законным военным целям России. Например, по ее нелегальным танкерам в Балтийском море, которые враг без стыда и совести продолжает эксплуатировать, таким образом без устали пополняя свой бюджет нефтедолларами для бесконечного продолжения и масштабирования войны не только против нас, но и против всего ненавистного им НАТО. Россия тем временем незаконно перегружает нефть в открытом море возле Греции и Кипра, сообщила Главное управление разведки Минобороны Украины для перегрузки нефти РФ с июля 2024 года регулярно используют танкер типа Афромакс и МО 924-74-43 без западного страхования. В ГУР отметили, что такие операции представляют экологическую угрозу, позволяют стране-агрессору скрывать происхождение нефти, уклоняться от международного контроля и обеспечивать ее поставки в третьи страны в обход санкций. В украинской отметили, что на четвертом году полномасштабное вторжение в Украину экспорт нефти и газа и дальше остается ключевым источником наполнения военного бюджета России. Согласно оценкам, треть этих доходов в 2025 году направляется на финансирование войны. Теневой флот активно использует высокорисковые практики морской логистики, в частности, отключение автоматических систем идентификации, спуфинг навигационных данных, перевалку нефти в ночное время без освещения, использование флагов удобных юрисдикций, а также регистрацию поставных компаний. Как уточнили в городе, действия РФ создают угрозы для экологической безопасности, из-за технического состояния старых судов, теневого флота и отсутствия страховки. Они могут привести к масштабным авариям и экологическим катастрофам у берегов стран Евросоюза. Кроме уклонения от санкций, теневой флот используется в России как элемент гибридной войны. Суда участвуют в разведывательных и диверсионных операциях, в частности, в Балтийском море, где они следят за военно-морской инфраструктурой, подводными кораблями и другими критическими объектами. О необходимости очистки вод Балтийского моря от экологических вредных российских корыт мы уже далеко не первый год говорим с политтехнологом Тарасом Загородним. Почему бездействует Европа и как это изменить, поразмышляли и сегодня. Сейчас активнее начали перевозить нефть, потому что нет ограничений. И к этому подключились даже официальные компании, которые раньше этим не занимались. Именно поэтому Украина настаивает на том, чтобы Евросоюз и Большая Семерка снизили потолок цен до 45 долларов. Тогда появится формальный повод, чтобы количество перевозчиков сократилось. Но, честно говоря, бегать за всеми бессмысленно. Есть порты Новороссийска, есть порты Балтийского моря. Лучшие санкции – это точечные удары наших спецслужб по нефтяной инфраструктуре этих портов. Вот когда служба безопасности Украины в начале года начала уничтожать их терминалы, экспорт российской нефти сразу просел на 15%. Что-то пошло не так, как говорится. А когда нет уверенности, что можно спокойно зайти в порт, например, пустой или полный танкер заходит и с ним что-то случается, желающих рисковать и заходить в такие порты становится все меньше. А значит и вести эту нефть в ту же Грецию или перегружать на другие суда тоже. Здесь работает только сила, только диктат Украины и демонстрация своей воли. Никакая нефть нас не интересует. Нам не нужно, чтобы вы ее покупали у агрессора. Кто этого не понял, по голове пару раз. А если нужно несколько раз, значит несколько раз и получит. Но не все, слава богу, у Путина не только в тылу, но и на фронте. Россияне снизили активность на Сумщине, он даже, а что случилось? А то, что не стягивают масштабы потерь, силы обороны Украины методически в геометрической прогрессии уничтожают вражин, описывает тенденцию представитель Государственной пограничной службы Украины Андрей Демченко. Да, российские агрессоры не прекращают попыток малыми штурмовыми группами заходить на территорию Сумской области, но за последнее время количество таких штурмов существенно сократилось. Десятки убитыми, десятки ранеными – это те потери, которые несет противник. Сначала, когда враг начал применять такую тактику, мы видели, что он практически не обращает внимания на собственные потери. Однако сейчас, вероятно, из-за нехватки сил, активность врага на этом направлении значительно снизилась. Малые группы россиян стали меньше использовать квадроциклы или мототехнику. Это свидетельствует о том, что силы обороны эффективно противодействуют врагу на этом участке фронта. Напомню, 14 июня президент Украины Владимир Зеленский заявил, что ВСУ стабилизировали ситуацию на Сумском направлении и остановили россиян. Нашим военным удается выбивать российские войска из пригранища Сумщины. В частности, было освобождено Андреевку на этом направлении. Но все же в связи с общей активизацией армии страны-агрессора России в приграничной зоне Сумской области, теперь сводка боев от наших военных будет включать новое направление, предупредил Генеральный штаб Вооруженных сил Украины. Генштаб с 16 июня 2025 года года в своих ежедневных сводках будет сообщать о ходе боевых действий на еще одном направлении. Северо-Слобожанском указали военные. Кроме того, Харьковское направление переименовано в Южно-Слобожанское, отметили в Генштабе. Несмотря на полнейшую несговорчивость Путина, мир от усилий дипломатии также не отходит. Вена будет предлагать роль площадки для переговоров с РФ и обсуждать это с украинским президентом, который сегодня, в понедельник, 16 июня, прибыл с официальным визитом в Австрию. По данным газеты Хойте, украинский лидер прибыл в Вену вместе с первой леди Украины Ирина Зеленская. И они уже встретились с президентом страны Александром Вандербелленом и первой леди Дори Шмидауэр. Также Зеленский провел рабочую встречу с канцлером страны Кристианом Штокером. Отдельные переговоры прошли между украинской и австрийской делегациями, во время которых обсуждалось экономическое сотрудничество и восстановление Украины. Хоть и уведомляла, что в присутствии глав двух государств подписано пять писем о намерениях, в частности, по сотрудничеству в сфере безопасности и безопасности детей. Это первый визит Зеленского в Австрию с начала полномасштабной войны. По информации руководителя Офиса президента Украины Андрея Ермака, среди ключевых тем обсуждений военной помощь Украины, сотрудничество и, издание, и ведение санкций. Издание Дерштандарт также сообщило, что вице-канцлер Австрии Андреас Баблер хочет предложить президенту Украины Австрию как место для будущих мирных переговоров с Россией. А вот род Путина Дмитрий Песков заявил сегодня, что речь о том, чтобы выбрать другую площадку для переговоров с Украиной, пока не заходила. Как по всей видимости и речь о том, что Кремль готов хоть где-то Идти на уступки напротив, маразм нереалистичных требований только крепчает. И вот Россия выдвинула новое из них. Страна-агрессор будет требовать от Украины уничтожить западное вооружение, полученное в качестве военной помощи. Об этом побредил заместитель главы РФ Александр Грушко. Сообщили известия в понедельник 16 июня. По его словам и влажным мечтам поставленное Украине западное оружие должно быть гарантированно сокращено и утилизировано. Понятно, все эти излишки должны быть уничтожены. Все между Народные алгоритмы известны. Вооружение должно быть сокращено, утилизировано, причем с гарантиями, заявил Грушко. Он считает, что наличие такого оружия якобы создает огромную угрозу безопасности самих западных стран, сказала представитель страны-террориста, которая сама по себе тотальная угроза для всего мира. Грушко привел пример, когда США передали ракеты «Стингер» маджахедам в Афганистане, а затем пытались поставить эти комплексы под полный контроль и приложили для этого чрезвычайные усилия. Поражая степень безрассудства тех политических деятелей, которые продолжают вбрасывать вооружение на рынок, прекрасно осознавая, что черные рынки буквально пухнут от оружия, да, кому как ни игрушку не знать, которая в результате реализации коррупционных схем потоком плывет в разные части земного шара, в том числе и в Европу, заявил заместитель главы МИД РФ. Известия утверждают, что вопрос уничтожения западного оружия может быть поднят Россией уже в ходе третьего раунда переговоров делега делегации Украины и РФ. Президент США Дональд Трамп тем временем проведет встречу с президентом Украины Владимиром Зеленским на полях саммита G7. Подтвердил чиновник администрации Трампа, пулу корреспондентов Белого дома, сообщает журналист Bloomberg Джош Уингроув. По информации корреспондента, Трамп проведет всего три полноценных двусторонних встреч, кроме как с Зеленским. Это будут переговоры с премьер-министром Канады Марком Карни, а также с президентом Мексики Клаудией Шейнбаум. Кроме того, президент США может провести несколько коротких встреч тет, -тет на полях саммита, однако менее полноценных чем полный двусторонний формат. Пока что ни американская, ни украинская стороны не комментировали эту информацию официально и публично. Последняя встреча личная Зеленского и Трампа, напомню, состоялась во время похорон Папы Римского Франциска в в апреле 2025 года. 15 июня Трамп уже прибыл на саммит G7, он проходит в этот раз в Канаде. Встреча лидеров продлится до 17 июня. Сегодня же, 16 числа, состоятся четыре рабочие сессии лидеров G7 на темы глобальных экономических перспектив, экономического роста, безопасности и устойчивости, обеспечения безопасности общин и того, как сделать мир безопасным в целом. Ранее Блумберг со ссылкой на источники сообщал, что представители стран G7 не будут стараться достичь согласия в совместном коммунике на саммите лидеров Канады за позиции США в отношении войны России против Украины. Блумберг уточняла, что премьер-министр Канады Марк Карни хочет избежать повторения ситуации 2018 года, когда Канада в последний раз принимала саммит группы семи, а Трамп отозвал свою поддержку совместному коммунике через несколько часов после его подписания из-за раздражавших его заявлений тогдашнего премьера Джастина Трюдо. Действительно, обидеть Трампа может каждый. О том, что президент Владимир Зеленский встретится с американским визави Дональдом Трампом во время саммита группы семи, уведомила и американское интернет-издание Axios, напомнив при этом, что 51-й саммит G7, продолжающийся в городке Кананаскис, первый такого рода для ряда политиков, в частности, канцлера Германии Фридриха Мерца, премьер-министра Японии Сигеру Сиба и премьера Великобритании Кира Стармера, последний, к слову, заявил, если Путин не начнет переговоры, адекватные и нормальные, что, конечно, кажется маловероятным, то на саммите G7 как раз-таки и обсудят санкции против РФ, цитирует Стармера Sky News. Моя давняя мысль заключается в том, что нам нужно посадить Россию за стол переговоров для безусловного прекращения огня. Это на самом деле непросто, но нам нужно четко понимать, что надо сесть за стол переговоров и что если этого не произойдет, санкции, несомненно, будут частью обсуждения на саммите Большой Семерки. Это важно, особенно на фоне продолжающихся конфликтов, в частности между Израилем и Ираном. Войны в Украине и на Ближнем Востоке станут главными пунктами обсуждения на саммите G7, заявил французский лидер Эммануэль Макрон и обратился к лидеру американскому. Макрон призвал Трампа использовать свое влияние для установления мира в Украине. Как пишет политико, во время визита в Гренландию Макрон выразил уверенность в том, что Трамп может повлиять на ситуацию, в том числе путем поддержки более жестких санкций против России. С моей точки зрения, вопрос в том, готов ли президент Трамп ввести гораздо более жесткие санкции против России, если Москва не будет соблюдать предложенное США прекращение огня. Усилия саммита Большой Семерки также должны быть направлены на скорейшее достижение прекращения огня. Трамп может сыграть ключевую роль в деэскалации конфликта между Израилем и Ираном. В этом вопросе Соединенные Штаты Америки также имеют реальную возможность вернуть всех за стол переговоров. Зависимость Израиля от американского оружия и боеприпасов дает Дает США возможность вести переговоры. Но вот сам Трамп возвращает стороны Израиль и Иран за стол переговоров не спешит. Хоть такой сценарий считает самым реалистичным, но пока пусть повоюют. Президент США Дональд Трамп заявил, что Израиль и Иран потенциально могут достичь мирного соглашения, хотя стороны, вероятно, еще некоторое время будут продолжать боевые действия. К слову, аналогичное заявление в свое время он озвучивал и касательно Украины и России. Иногда им приходится воевать, но мы посмотрим, что будет дальше. Я думаю, есть вероятность, большая вероятность заключения сделки, сказал Трамп, комментируя эскалации между Израилем. Израилем и Ираном перед вылетом на саммит группы семи. Его заявление прозвучало на фоне усиления напряженности, мягко говоря, между двумя странами. Израиль продолжает военную кампанию, направленную на уничтожение ядерного потенциала Тагерана, а Иран отвечает ракетными и дронными ударами. Рост напряженности на Ближнем Востоке уже повлиял на финансовые рынки. В понедельник утром цены на нефть вновь выросли, а стоимость бренда поскочила на 5,5% в начале торгов в Азии. Несмотря на заявление США о том, что они не вовлечены в наступательные действия Израиля, в вопрос о возможном участии Вашингтона в конфликте остается открытым. Некоторые аналитики указывают на ограниченные возможности Израиля по удару по ключевому иранскому ядерному объекту Форда. В интервью Абиссиньюс с воскресенье Трамп отметил, что Соединенные Штаты, возможно, могут мешаться. Но мешаться явно не на все сто. Президент США Дональд Трамп наложил вето на израильский план убийства верховного лидера Ирана Аяталы Али Хаменеи, который, к слову, по информации некоторых СМИ, от страха прячется глубоко в бункере. Об этом сообщила о подкасте Трампа, агентство Reuters со ссылкой на двух американских чиновников. Иранцы уже убили американца? Нет. Пока они этого не сделали, мы даже не говорим о том, чтобы преследовать политическое руководство, сказал один из высокопоставленных чиновников администрации США. В то же время они отметили, что высшие должностные лица Штатов постоянно общаются с израильскими чиновниками с тех пор, как Израиль начал массированную атаку на Иран, пытаясь остановить его ядерную программу. По их словам, израильтяне сообщили, что у них была возможность убить высшего иранского лидера, но Трамп отказался от плана Чиновники не сказали и передали Трамп лично это сообщение, однако журналисты отметили, что Трамп часто общался с премьер-министром Израиля Бенемином Нетаньяху в эти дни. Впоследствии Нетаньяху в воскресном интервью специальному репортажу с Бреттом Байером на телеканале Fox News, отвечая на вопрос о запрете Трампа, сказал, что есть очень много ложных сообщений о разговорах, которых никогда не было, но отказался их комментировать. «Я могу сказать вам, что мы делаем то, что должны делать, и будем делать то, что должны. И я думаю, что Соединенные Штаты знают, что хорошо». Для Соединенных Штатов, сказал Нетаньяху. Напомним, министр иностранных дел Ирана Аббас Аракчи заявил, что атаки Тегерана на Израиль прекратятся, как только Израиль остановит свою военную кампанию против Исламской Республики. По его словам, Тегеран не верит в непричастность США к израильской военной кампании. В поисках мирного урегулирования возросшей израильско-иранской эскалации Трамп вышел на скользкую дорожку поиска максимально неудельных переговорщиков. Американский президент не против, чтобы террорист номер один в мире, который срывает все договоренности, военный преступник, укравший десятки тысяч украинских детей и маньяк имперец, который 12 год ведет ничем и никем не спровоцированную войну против Украины. Да-да, именно этот симбиоз худшего в мире этом и том Владимир Путин был посредником между Израилем и Ираном. По крайней мере, Трамп заявил, что был бы открыт к участию Путина в посреднических усилиях между этими странами. «Он звонил мне по этому вопросу, мы долго разговаривали об этом, мы говорили об этом больше, чем о его ситуации. Я верю, что этот вопрос будет решен», сказал Трамп в комментарии ABC News. Он также не исключил возможного вмешательства США в нынешний израильско-иранский конфликт, но не уточнив, при каких условиях, в каком формате, в, каким, в каких рамках это может произойти. Род Путина Дима Песков проблеял сегодня, что РФ сохраняет готовность принять необходимости оказать посреднические услуги для разрешения конфликта между Израилем и Ираном. РФ готова сделать все необходимое для устранения первопричин кризиса на Ближнем Востоке. Эти никуда без первопричины тут. Также Песков добавил, что предложение по хранению в РФ урана из Ирана остается на столе, но с началом боевых действий ситуация осложнилась. Кремль констатирует еще и существенную консолидацию, откуда им знать, общество в Иране на фоне израильских бомбежек, как они выражаются. Россия контактирует и с Ираном, и с Израилем и обращает внимание на необходимость избегать действий, угрожающих жизни граждан РФ, чья бы их корова мешала. Также РФ осуждает действия, которые привели к опасной эскалации на Ближнем Востоке. Вы знаете, что мы осуждаем те действия, которые привели к такой опасной эскалации напряженности в регионе. И второе, мы также констатируем существенную консолидацию общества в Иране на фоне тех бомбежек, которые сейчас осуществляет израильская сторона. Это просто немыслимо. Президент Франции Мануэль Макрон подверг критике идею привлечения Владимира Путина как посредника в урегулировании конфликта между Израилем и Ираном. Мало того, что у России нет достаточного авторитета для посредничества, как это ранее предполагал президент США Дональд Трамп, так еще и Россия, участвующая в полномасштабном конфликте, нарушающая устав ООН в течение нескольких лет, просто не может выполнять роль посредника, весьма резонно подчеркнул французский лидер. Напомню, в ночь на 13 июня Израиль нанес удары по иранским ядерным и военным объектом, уничтожив более 20 высокопоставленных командиров. В ответ Иран начал наносить ракетные удары по израильским целям. Обстрелы между странами продолжаются уже несколько дней. По последним данным, по обе стороны есть погибшие и раненые, преимущественно мирные жители. В Иране заявили о 224 жертвах и почти 1300 раненых. В Израиле посчитали, что Иран запустил по их стране уже 370 баллистических ракет за первые четыре дня и по состоянию на утро 16 июня погибли 24 4 человека еще 592 получили ранения. Соглашается с позицией Макрона политолог Игорь Челенко и объясняет, зачем на самом деле жаждет облачиться в амплуа великого лживого миротворца российский диктатор Владимир Путин. Прежде всего, я считаю, что речь здесь не столько об отвлечении внимания, сколько о попытке изменить сам образ России. С государства-агрессора, государства-террориста. Скажем прямо, на некоего посредника. Ведь именно этим и занимается кремлевский режим. Терроризмом в масштабах целого государства. На мой взгляд, Путину, похоже, действительно удалось убедить Трампа, что некое посредничество возможно. Ранее речь шла исключительно о дипломатических шагах по заключению соглашения по иранской ядерной программе. Но после последнего Всем известных событий и эскалации конфликта на Ближнем Востоке Кремль серьезно подорвал свою репутацию. Поведение Москвы абсолютно не соответствует даже прописанным в стратегическом партнерстве с Ираном пунктом. Минимум, Путин не признал Израиль агрессором, хотя это прямо вытекает из логики подписанного с Тегераном документа. Это наглядно показывает, что Путину сейчас важно застолбить за собой так называемую миротворческую нишу. Но я абсолютно согласен с позицией президента Франции Эммануэля Макрона: Россия не может быть посредником. Потому что она сама системно нарушает устав ООН и основы международного права. Как же Путину удается постоянно делать так, чтобы Трамп нуждался в его усилиях и на что нам следует обратить внимание во время подготовки ко встрече Зеленского с президентом США размышляет и советует политолог Владимир Фисенко. Сейчас, думаю, ищут разных посредников: называют ОМАН Кипр. И критика со стороны Макрона вполне уместна. Действительно, есть риски привлечения России как посредника. Но ставка Трампа не потому, что он так любит Путина. Просто вопрос в том, кто вообще сейчас может быть посредником. А у России есть связи с Ираном, есть официальный статус стратегического партнера. И Трамп хочет это использовать. В отличие от Макрона, Трамп не обременен моральными соображениями. Он не задумывается, этично ли сотрудничать с Путиным. Он с февраля почти каждый месяц разговаривает с ним по телефону. Среди всех иностранных лидеров Скорее всего, Путин его главный абонент. Путину удается точно нащупывать слабые места Трампа и умело этим пользоваться. Даже поздравление Путина с днем рождения – это часть стратегии, чтобы расположить Трампа к себе. И, как видим, это работает. Очень важно, когда на Трампа давят особенно публично, это вызывает обратную реакцию. И об этом украинской стороне нужно помнить. В контексте возможной встречи Зеленского с Трампом нужно тщательно готовиться, избегать прямого давления с требованиями, немедленно ввести санкции против России. Такой подход даст противоположный результат. С Трампом нужно разговаривать по-другому, мягче, через интересы. Отвлечь внимание мира от войны в Украине, как ни крути, этой цели там, что добивается Путин, демонстрируя свою готовность быть посредником на Ближнем Востоке. Анализирует планы и инициативы диктатора в Американском институте изучения войны. Президент России Путин продолжает позиционировать свою страну как эффективного и необходимого партнера для Соединенных Штатов в международных вопросах на фоне обострения ситуации между Израилем и Ираном. Этот маневр он реализовывал и позвонив Трампу 14 июня. По словам помощника Путина Юрия Ушакова, тот выразил обеспокоенность ростом напряжения в регионе предложит привлечь Россию к переговорному процессу для достижения мирного урегулирования. Зачем поразмыслили американские аналитики? Подобные инициативы российской стороны могут быть попыткой отвлечь внимание международного сообщества от военной агрессии против Украины путем демонстрации готовности к конструктивной роли в решении конфликтов на других направлениях. А вот издание The Telegraph убеждено, что Путин и Си буквально в панике из-за Ирана. Россия и Китай с обеспокоенностью наблюдают за развитием конфликта на Ближнем Востоке, где Иран сталкивается с серьезными внутренним и внешним давлением. Обострение ситуации угрожает их стратегическому партнерству с Тегераном, важным противовесом американскому влиянию в регионе, пишет британская газета «Зе Напоминает, Москва уже лишилась значимой военной опоры в Сирии после падения режима Башара Асада в декабре. И потеря Ирана нанесет еще больше ущерба Пекин же рискует лишиться надежного поставщика энергоресурсов. Китай импортирует до 2 миллионов баррелей нефти в день из Ирана. Обе страны традиционно поддерживают иранский режим, включая резкую критику в адрес Израиля после недавних ударов по военным и ядерным объектам. Однако сейчас Иран, сотрясаемый изнутри и извне, превращается скорее в обузу. Хотя Россия уже наладила собственное производство иранских дронов, ключевой угрозой остается возможный выход Тегерана из договора о нераспространении ядерного оружия. Обладание Ираном ядерным под арсеналом поставит под вопрос его зависимость от дракона и медведя. Пекин и Москва продолжают дипломатические усилия, включая экстренные заседания МАГАТЭ и переговоры на высоком уровне. Однако беспокойство растет. Дестабилизация Ирана грозит нарушением баланса сил, который так устраивал авторитарных союзников. Берегитесь лже пророков, которые приходят к вам в вещи одежде. А внутри суть волки хищные. По плодам их узнаете их. Ирина Узлова, наша программа 20 минут. Друзья, приходите к нам завтра. Пока подписывайтесь на YouTube 24-го. Оставляйте свои лайки, комментарии. Берегите себя. Увидимся и победим.